Друзі, нас інфоперші про головне поїхали. 15 хвилин тому пролунав вибух на аеродромі Шереметьєво. Люди Патрушева атакували один із бортів, який вантажили особисті речі Шогію для транспортування на Валдай. Охорону аеродрому перебили план перехоплення. Патрушев виступив на публіку двійника, аби трішки заспокоїти суспільство. Уже два тижні він виконує роль президента в генералів 24 години, аби вирішити, на чиї він стороні по всій Москві просувається важка техніка далі мови оригіналу. Безизвестный телеграм-канал Генерал СВР рассказал жуткую историю, как в РФ происходит переворот. Путин, дескать, помер, а силовики во главе с Патрушем захватили власть. На этом в РФ не успокоилась и уже с утра рассказали, что труп Путина лежит в холодильнике среди продуктов. Стоит учесть тот факт, что вряд ли там кто-то скажет правду, однако узнать ее мы можем по одному безошибочному признаку. Если в ближайшее время в стране сменится премьер-министр, об этом рассказал известный российский политик-историк Дмитрий Чернышевский в YouTube. Он не исключил, что глава СОБИ Зайров Патрушев может скрывать смерть диктатора, чтобы захватить власть. И если это правда, то заверил Чернышевский. Скоро об этом станет известно. Есть ключевой маркер, который и косвенно укажет на смерть Путина. Смена главы правительства. По Конституции Плешивца наследовать премьер-министр Мишустин, поэтому верный знак, что Путин помер, – объявление об отстранении Мишустина и объявление премьер-министром Патрушева. Нужно на это ориентироваться. Если сейчас будет приказ Мишустина покончить с собой, срочно возведут Этуго Дмитрия Патрушева, сын секретаря СНБ Патрушева. В премьер-министры тогда, значит, точно помер, а там, во главе Руси, двойник сейчас быстренько сдаст власть, а потом уже умрет. Если Путин не умер, ничего этого не будет. Очень скоро и очень просто узнаем, сказал Чернишевский. Кстати, Чернишевский напомнил, что сценарий с укрытия смерти правителя в истории уже проворачивали. Если он действительно умер, думаете, кто-нибудь нам сообщит? Если будет не надо, не сообщит. Может, и виртуальный Путин долгое время правит страной? Когда умер император Цин Шихуанди, то придворные скрывали его смерть еще несколько месяцев, управляли страной от лица трупа, которого возили в повозке на тележке в Паланкине. Поскольку он вонял, сказали, что император захотел рыбы привезти, воз тухлой рыбы и туда вывалили вот с тухлой рыбой он, вот с рыбой он ездил, и ничего, китайцы все слопали от имени этого мертвого разлагающегося тела, приказы рассыпали, убили наследника лучшего полководца, в общем, захватили власть, сказал Чернишевский. Редакция канала на сайт педальности за высловленные кормах политологи, политики в экспорте в анонимных телеграм-канале. Голова в кожного своего выставка, кожен робот сам. До встречи, друзья. Стало подобайка. Пишите комментарии, подписывайтесь, переможем разум.